Итак, всем привет, меня зовут Саша, это мое второе видео, и сегодня я вам расскажу, как правильно же делать яичницу. Итак, мы берем наше яйцо. Нам нужна для этого плита, включенная, собственно, сковородочка. Мы ставим сковородочку на плиту, добавляем на нее маселко, масло само распределится. И берем, сейчас будем разбивать сюда яйцо. Но перед этим я бы вам хотела показать, какое у меня есть классное крем-мыло. Вы спросите, почему я вам решила его показать? Ну, что может быть лучше, чем крем-мыло? Все-таки рекламная интеграция, как-никак второе видео. Итак, вот мы уже разбили наше яйцо. Вот так вот его жарим. Оно у нас такое красивое получилось, кругленькое, так что вот. Яйцо уже пожарилось, я думаю. Итак, мы несем его выкладывать на сковородочку. На какую сковородочку? На тарелочку. Итак, сейчас мы выложим наше яйцо на тарелку. Вот так вот. Но самое главное, что нужно. Нам нужно посолить. Но чем нужно солить? Правильно, морской солью. Потому что ведь яйцо не посоленное, оно вообще безвкусное. Итак, мы берем немножко сольки и посыпаем наше яичко. Все, наш простой завтрак готов. Спасибо вам за просмотр, ставьте лайки, ждите новых видео.